Всем привет, ребят, с вами снова на своем канале Макс Экспло. Сегодня у меня будет короткое видео. И вот видите, там вертолет такой желтый. Это... Привет! Привет, это у Джесси. А еще? Да, я с ним... Короче, это вертолет, он сейчас будет взлетать. Он такой, Джесси, да? Он сейчас будет взлетать. Пошли, давай поближе немножко, вот здесь. Вот видите, там, вот там уже пилот. Там внутри где-то. Вот, и даже машина есть. Короче, эта площадка называется Черный парк. Вот, короче, здесь. Вот там вот так целый. Смотрите! Смотрите, ребята, он взлетает. Ребята, смотрите! Видите, пропеллеры крутятся. Ребята, смотрите! Ребята, смотрите! Я в шоке, я первый раз как он взлетает. Смотрите, ребята! Наверное, ничего не слышно! Я смотрю! Я смотрю на телефон. Он туда улетел. Я чуть не обосрался. Ребята, вы видели только что прилетел? Короче, он здесь приземлился, мой друг заметил. Напишите в комментариях, ребята, кто увидел, как самолет приземлился на площадку, не на вертолетную, а просто на парк. Вот просто в парк приземлился. Все, Лейца, просто приземлился и просто взлетел. Напишите в комментариях, у кого так случалось. Ух, у меня аж мурашки по спине. По спине пошли. Он же, это был вообще-то амбуланс, это не спасательный, не полицейский, не пожарный. Наверное, догадались, или вам уже рассказали. О. Смотрите, я сейчас вам еще покажу радугу где-то, она там. Вот видите, немножко, наверное. Много в одном видео. Ну, ребята, как вам сказать? Кому понравилось это видео, да,
поставь лайк и подпишись на канал. Поехал. С вами был Макс. Вы были на канале Max Explore. Если вы наберете 50 лайков, да, только 50 лайков, я выпущу новое видео. И очень много просмотров. Ну, всем пока. С вами был Макс. Вы были на канале Max Explore. Ну, всем пока. Вот там у папы есть камера. Разбираются. Пока.